Слышишь? Вибрации. Класс. Боже, как мне понравилось. Обалдеть, как мы вовремя пришли. Огромное вам спасибо. Вы супер, супер. Мне так понравилось. Да. Спасибо, вы мастер. Мастер своего дела, Дай Бог умничка. вам здоровья. Ветер изменился. Ветер изменился, цвет воды поменен. Природный обмен цвета воды. Но здесь очень сильный ветер, сильнейший прямо. Сильный, сильный, сильный. Это мы, это мы, это мы. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Один раз я, два раза вы. На, подержи. Подержи. Раз, два, три. А что? Раз, два, три. А что надо сделать? И вибрация, и вибрация. Класс. Спасибо большое. Супер. Лестница здесь, конечно, крутющая. Но ничего. Самое главное, что мы попали на звона колоколов. Какая красота. А назад мы уже не пойдем по лестнице. Назад мы, как порядочные, поедем на лифте. Мы сюда на лифте Девочки, поднимались. вам понравилось? Да, очень. Такое миротворение. Я прям. тоже прям такое удовольствие получила. Дорогие друзья, я не знаю, один день это, конечно, мало, но в любом случае красиво, согласитесь? Еще бы. Сейчас еще пойдем. Погода для вас. Ну, правильно, мы сначала съехали с лифтом, потом нам сказали, что мы неправильно сделали, нам нужно подняться на 3-й этаж, с 3-го спуститься на 2-й, и здесь какая-то картинная галерея. Вот мы теперь и спускаемся. Короче, чем бы дитя не тешилась, лишь бы не плакала. Так и мы. Ой. Ой. Картинная галерея. Зима. Кстати, нам сказала Людмила, что нам повезло с погодой, потому что у них были дожди настолько сильные, что 9 градусов тепла всего лишь было. Они ходили в курточках. Представляете? А сегодня 20, сколько? 22, Людмила? 23? Ну и отлично. Ну, что я хочу сказать? Картины, наверное, красивые. А это вы? Это Нижний Новгород, да? А, это Нижний Новгород, да? Теперь я поняла, в конце концов, что это не просто картины, что это картины Нижнего Новгорода. Все, посмотрели пока. Представь, Сколько лет? Вот представьте себе, Таня ворчит на меня, что я такая-сякая потащила ее на другой этаж. Если бы я не потащила, мы бы по этим вековым ступенькам никогда в жизнь бы не спустились бы. А так еще и по ступенькам. Господи, вековым спускаемся. Ну, конечно, тяжело.